Как приготовить укропную воду и для чего ее пьют? Настой семян укропа оказывает выраженное болеутоляющее мочегонное действие, хорошо устраняет спазмы, его можно применять в лечении детей и взрослых в случае нарушения функции желудочно-кишечного тракта, метеоризмов, спазмов, отрыжек, потери аппетита. Это народное средство благотворно сказывается на иммунитете, пищеварительной и сердечно-сосудистой системе, помогает бороться с мочеполовыми заболеваниями, воспалительными процессами и гипертонией. Укропная вода полезна от запоров, поскольку расслабляет мускулатуру и способствует очищению кишечника. В основном используют укропное семя для лечения болезней пищеварительного тракта. Его применяют при гастрите с пониженной кислотностью желудочного сока. Семена укропа способствуют выработке соляной кислоты, повышают аппетит, улучшают процесс пищеварения, устраняют метеоризм. Также укропную воду можно считать отличной профилактикой диабета. Рекомендуется принимать этот напиток регулярно при сердечной недостаточности, циррозе печени и вздутии живота. Подумать только, крошечное семечко укропа содержит эфирные масла, олеиновую и линолевую кислоты, флавониды, каротин и витамины группы А и С. 2 чайные ложки укропного семени нужно залить кипятком пол-литра и настоять минут 10-15. Принимают отвар теплым по полстакана перед едой. Курс применения 3 дня. Имеются противопоказания. Семена растения не рекомендуется использовать в пищу людям, страдающим гипотонией, поскольку семена способны понижать артериальное давление. Такое противопоказание не запрещает употребление укропа, а лишь ограничивает разумными дозами.